Скорее всего, среди ваших знакомых найдется такой человек, или, может быть, даже этот человек вы сами. То есть тот, кто работает, тот, кто получает нормальную зарплату, скажем так, тысячи $3 в месяц. А это значит, что холодильник не пустой, значит, что с арендой там или с ипотекой тоже наверняка все хорошо, все вовремя оплачено. И совсем для полноты картины важно еще понимать, что в этом месяце не было каких-то грандиозных расходов, не в виде, может быть, там покупки машины или поездки в отпуск. То есть человек живет, в общем-то, без каких-то сумасшедших трат, но в конце каждого месяца на счету снова ноль. Не минус, конечно, что уже хорошо, но и эта картина, знаете ли, далеко не радужная, согласны? И самое неприятное в этой ситуации то, что это, к сожалению, вообще не редкость. Денег не хватало. Где их взять, было непонятно. С абсолютным непониманием, незнанием, что сейчас делать. По таким людям собрали даже статистику, которая говорит, что, например, 37% американцев с доходом выше среднего по стране, ну то есть, как вы понимаете, это не те, кто едва сводит концы с концами. Эти люди не могут покрыть неожиданно прилетевший расход в $400. Для того, чтобы это сделать, им придется либо взять деньги в долг, либо продать что-нибудь ненужное. Чтобы продать что-нибудь ненужное, нужно сначала купить что-нибудь ненужное, а у нас денег нет. При этом в Европе, в России, в Украине, в Беларуси картина абсолютно та же самая. Просто в зависимости от страны в местной валюте плюс-минус эта сумма немножко отличается. Большинство из нас оправдывает себя через одно и то же ошибочное убеждение, что деньги уходят на кофе, на такси, на какие-то там спонтанные мелкие покупки. Но я хочу сейчас вам показать, почему они смотрят совсем не туда, куда надо. Что проблема на самом деле лежит намного глубже. Сейчас разберем основные моменты. Почему у человека с нормальным доходом постоянно не хватает денег? И почему это уже стало системой, а не просто случайностью? Где именно дыра в вашем кармане, которую не зафиксирует ни одно банковское приложение? И я разберу один конкретный алгоритм, который можно свободно применять уже прямо на этой неделе. Вы на канале «Цена решений». Про деньги, про разумный комфорт и про реальную стоимость того, что мы выбираем каждый день. Меня зовут Андрей Бурцев. И вот теперь обо всем по порядку. Начну с конкретного примера. Пусть есть человек, назовем его, к примеру, Максим. Понятное дело, что он это весьма такой условный, собирательный образ. Но я уверен, что таких людей, как этот Максим, наверняка около половины из аудитории этого видео. Так вот, наш Максим переехал в новый город год или, может быть, 2 назад, зарабатывает $3000 в месяц. Для сравнения, для полного понимания картины, в Берлине это нижняя граница среднего класса. В Москве это заметно выше среднего по городу. В Нью-Йорке это, понятно, ну прям совсем скромно. Никаких кредитов с огромными ставками, никакого там вам казино. Короче, ничего такого из ряда вон выходящего и, откровенно глупого. Спустя прожитое время Максим смотрит на свой счет и видит там все тот же злосчастный ноль. Понятное дело, что запаса тут нет. Про подушку вообще речь не идет. Если завтра что-нибудь такое случается, не знаю, сломался, например, ноутбук, или прилетает какой-то неожиданный счет, то все пропало, начинается паника у человека. И не потому, что Максим бедный, речь тут совершенно не об этом, а потому, что все, что он зарабатывал, уходило. И он не понимает, куда. То есть по-настоящему не понимает. Потому что вроде бы не было ни одной какой-то большой, какой-то конкретной ошибки. Да, были какие-то, может быть, мелкие, там, каждую неделю, может быть, каждый месяц. Реально по чуть-чуть. Есть одна вещь, которую экономист из Калифорнийского университета в Лос-Анджелесе назвал гедонической адаптацией. Ее смысл в том, что человек очень быстро привыкает к новому уровню жизни и также быстро перестает его замечать. И в этом случае повышение зарплаты через какие-то 2-3 месяца уже превращается в обычный доход, при котором расходы тоже автоматически подтягиваются, и через квартал снова кажется, что денег не хватает. Так что дела тут точно не в размере дохода.
Когда возникает вопрос, куда уходят деньги, большинство из нас, как правило, смотрит на очевидное, на крупные статьи расхода, такие как аренда, машина или там, может быть, отпуск. Но это же и так понятно. Они же всегда самые болезненные, они всегда на виду, и с ними постоянно происходит этот вот внутренний торг самим собой. Они редко меняются из месяца к месяцу, и вы о них гарантированно знаете. Вы их планируете, и они совершенно не объясняют, почему в конце вы получаете ноль. Проблема обычно не там, где люди привыкли ее искать. Она кроется в мелких решениях, которые никто не считает или, может быть, даже не хочет замечать. Назовем это налогом на мелкие решения. У него есть 3 уровня. Первый уровень — это подписки. Наш Максим не очень-то следит за своими подписками. У него есть Netflix, у него есть Spotify, Adapt для работы и дома. Это он помнит хорошо. А еще, может быть, антивирус, который поставил года 3 назад и забыл. Какое-то там приложение для фитнеса или медитации, которое пользовался 2 недели там пробный и тоже забыл. Или еще, как вариант, пересылка почты со старого адреса на новый адрес, который уже 100 лет как потерял свою актуальность. Есть одна компания, которая проводит разные маркетинговые и потребительские исследования. Так вот, они опросили 1000 американцев про их подписки и выяснили, что средний потребитель тратит на них около $219 в месяц. При этом сам уверен, что тратит около 80 или 90 долларов. То есть разница в 2,5 раза, понимаете, да? Вы скажете: Андрей, но как это вообще возможно, если я слежу за своими расходами, я знаю, сколько я трачу? Да вот именно так это и работает. Когда тебя просят оценить расходы на ходу, мозг называет первое, что приходит ему в голову. Например, Netflix, там, не знаю, ChatGPT, все остальное просто не всплывает. И это совсем не потому, что человек невнимательный. Просто такие мелкие регулярные списания мозг не воспринимает как реальную потерю. В момент списания ты занят абсолютно другим. Ты не держишь деньги в руках, а значит, нет вот этого физического действия, когда ты берешь и отдаешь свои кровные. Нет ощущения расставания с деньгами, и деньги просто испаряются. За год получаем больше $2500. Вот просто на ровном месте. Второй уровень, мой любимый, налог на нетерпение. Максиму внезапно понадобился ноутбук. Старый сломался или, может быть, вышел новый, какой-то особо престижный. Он начинает смотреть рассрочки. В США это Афирм, либо Afterpay, в Европе это Klarna, в России это Сплит от Яндекса или долями. Суть одна и та же. Нулевые проценты, 12 платежей, все прекрасно и вкусно. Звучит достаточно разумно, на первый взгляд. Только вот магазины, которые предлагают такую рассрочку, он либо уже включил процент в цену, либо работает с банком, который берет комиссию при оформлении. И реальная переплата от 8 до 15%. Максим об этом совсем не думает, потому что 4 платежа по $225 ощущается намного легче, чем $900 прямо здесь и сейчас. Вот эту будущую боль мозг ощущает гораздо слабее. И совсем даже не потому, что Максим вдруг там в чем-то слабый или, может быть, нерасчетливый. Просто он так устроен. MacBook, я счастлива. Я платила за него в течение 3 лет по 7500 в месяц. Есть вот такой американский регулятор в потребительском кредитовании. Так вот, он в своем отчете зафиксировал, что больше 60% пользователей системы «покупай сейчас и плати позже» держат несколько активных займов одновременно. И при этом у них значительно выше долг по кредитным картам, чем у тех, кто этой системой не пользуется. Если вот прям совсем грубо, то ты просто каждый раз доплачиваешь за свое нетерпение. Ты можешь взять любую вещь. Ты можешь поехать куда угодно. Где-то по мелочи, а иногда и уже довольно так ощутимо. Почему-то тогда мне казалось это очень заманчивой идеей. Ну и, наконец, третий уровень. Это налог на тревогу. И вот тут наш Максим открывается с довольно интересной, неожиданной стороны. Он переехал в новую арендованную квартиру. Она у него временная, на год, может быть, на 2. Как и все нормальные люди, Максим начал ее обживать. Сначала купил диван, потому что надо же на чем-то спать, я же не собака, чтобы на полу лежать, это же некомфортно как минимум. Далее торшер, потому что без нормального света будет тяжело работать. Потом коврик, потом полку, посуду, пару растений. Ведь на самом деле каждая покупка по отдельности выглядела
абсолютно разумный. Но в итоге суммарно за 3 месяца набежало около $2000. Вы скажете, но это же все нужные, необходимые вещи в доме, правильно? И вот как раз при следующем переезде все это придется либо выбросить, либо переводить с собой за дополнительные деньги, либо продать за 3 цены на площадках типа там Авито, либо Facebook Marketplace. По факту он купил себе чувство, что здесь уже можно нормально жить. Даже несмотря на то, что квартира временная, съемная, там еще какая-то. Наш мозг постоянно ищет контроль. Ищет его там, где его на самом деле нет. И очень часто находит в покупках. Потому что решение о покупке прямо сейчас, оно напрямую зависит от себя. А это как раз и есть налог на тревогу, когда вы платите не за диван, а только за саму вот эту самую попытку успокоить свой мозг в непривычной ситуации и хотя бы на секундочку почувствовать контроль над своей жизнью, в новом городе, в новой стране. Вообще это работает у всех. Вот прям буквально у всех тех, кто переезжал, менял работу или переживал какой-то стрессовый период в своей жизни. Кто-то эту тревогу заедает, кто-то покупает как не в себя. И, кстати, девчонки, шмоток это тоже касается. То есть пытаются как-то наполнить себя, что ли. И здесь нет ничего постыдного на самом деле. Просто этот период, он дорого обходится. Раз уж мы про это заговорили, то вот вам вопрос. Если вы переезжали и проходили через это на собственном опыте, то напишите в комментариях, что вы купили в первые 1-2 месяца, и что из этого вы сейчас уже не продадите, по нормальной цене, или что было бы дороже перевести, чем оставить. Для примера я скажу за себя. Как-то после переезда я купил себе икеевский диван. Он был очень классный, немного дорогой, больше $1000, но реально классный. При следующем переезде мне пришлось его продавать. И продал я его что-то за какие-то смешные $300, что ли. Это где-то 20% от его начальной стоимости. И при этом мне еще надо было умудриться найти такого покупателя, который мог бы приехать за ним на большой машине и забрать. И я уже даже сейчас не говорю о том, что если бы я заказал его перевозку или утилизацию, то оказался бы еще в большем минусе, чем на тот момент. Поэтому жду ваших историй в комментариях. Ну что ж, вернемся обратно и сложим все вместе. Подписки, про которые наш Максим благополучно забыл, это около $150 в месяц. Довольно консервативно. Это $1800 в год. Переплата через рассрочки по системе покупки сейчас и оплаты позже, это еще от $300 до $600 в год. Плюс покупки как реакция на тревогу. 1-2 эпизода, и вот это еще плюс 800, а может быть 1500 каждый. Даже по самым скромным подсчетам это выливается в 3-4 тысячи долларов в год. Это, естественно, без единой крупной ошибки, без казино и дорогих ресторанов. Это просто деньги, которые тихо, мирно ушли, каждый месяц, вот прям по чуть-чуть. Конечно, для кого-то это может быть просто цифра, а для кого-то это вполне осязаемый, например, новый MacBook Pro, на который он откладывал года 2. Для кого-то это почти 3 месяца жизни в Португалии или в Таиланде, без необходимости открывать ноутбук вообще. Но еще это кое-что поважнее. Это тот самый запас, которого не хватало. Это свобода сказать «нет», например, неудобному проекту или неудобному работодателю, когда у вас есть хотя бы 3 месяца в запасе. Сейчас я уже прям чувствую, как в вашей голове назревает этот вопрос. Как это остановить, если каждое отдельное решение в момент его принятия кажется совершенно разумным? Я отвечу на него буквально через минуту. Слушайте, вот мы сейчас посчитали, что даже только подписки могут стоить вам незаметно около $2600 в год. А одна подписка на этот канал абсолютно бесплатная. Поставьте лайк и нажмите подписаться. Вам это точно пригодится. Спасибо. Продолжаем. Я вам так скажу, здесь бесполезно надеяться на силу воли. Надо просто сделать так, чтобы решение не принималось в тот же самый момент, когда вас накрыло стрессом или импульсом. Смотрите, как это работает у мозга буквально. В этой ситуации включается его быстрая примитивная часть, заложена еще эволюция. Ему важнее снять напряжение здесь и сейчас, чем думать о какой-то там переплате через месяц. Поэтому 4 маленьких платежа он переживает намного легче, чем одну большую сумму. Хотя математика на самом деле будет та же самая, а то может быть даже и дороже. Кстати, это же объясняет, почему инфляция ощущается острее, чем пишут они в статистике. Росстат говорит про 5,6% за 2025 год. А вы чувствуете на себе, что все стало дороже так процентов на 15 как минимум?
Понятное дело, что официальный индекс считают по широкой корзине товаров, включая в нее даже то, чем вы, скорее всего, даже не пользуетесь в повседневной жизни. Но вот ваша личная корзина, в которой лежит аренда, в которой лежит транспорт, детские расходы, она дорожает намного быстрее, чем средняя вот вообще по стране. Зарплата-то, может быть, и растет, но она не всегда успевает за тем, как дорожает конкретно ваша повседневная жизнь. И именно поэтому классические советы в духе «просто трать меньше» или «веди бюджет», они в долгую совершенно вот не работают. Они обращаются к рациональной части нашего мозга в тот момент, когда она уже, ну, скажем, прямо уже совсем давно отключилась. Так что же делать, если сила воли не работает? К счастью, есть один выход. Нужно убрать сам момент, когда решение принимается на эмоциях. В поведенческих финансах для этого давно есть инструмент, и называется он правилом паузы. Идея она не новая, ее описывают по-разному и называют правилом 24 часов и правилом 30 дней. Суть одна и та же. Любая незапланированная покупка дороже определенной суммы, скажем так, $100, например, не принимается в момент импульса. Запишите ее в заметки на телефоне и поставьте напоминание через дня так 3. И вот через 3 дня в спокойном состоянии решаете, брать или нет. Это создает такой спасательный зазор между эмоциональным импульсом в тот момент, когда вы хотите что-то купить, и вашим реальным действием. Насколько это вообще эффективно? А вот смотрите. По данным исследований поведенческих финансов, около 60, а то и 70% вещей, отложенных таким образом, человек в итоге не покупает. Это просто потому, что тревога, которая спровоцировала это желание, к тому времени уже прошла сама по себе. Хорошо, вот конкретный алгоритм из 3 шагов. Первый – это аудит. Откройте банковскую выписку за последние месяца 2 и выпишите оттуда все регулярные списания до $20. Вот прям по порядку, ничего не пропуская. Сложите и просто узнайте свою цифру. Второй – это то самое правило паузы для незапланированной покупки дороже $100. Появилось желание, записали в заметки, поставили напоминание на 3 дня, и если через 3 дня оно у вас это желание не пропало, то тогда смело можете покупать. И третье. Задавайте себе один единственный вопрос перед каждой следующей рассрочкой. Мне вот эта вот вещь, она прям так сильно нужна прямо сейчас? Или я просто не могу ждать или не хочу ждать? Это разбор решений и их последствий. Он не является какой-то финансовой консультацией. Я цифры брал ориентировочные. Они во многом зависят от города, от страны, от ситуации и прочее. Решения вы принимаете самостоятельные. Но вот только теперь, вдобавок, вы еще и знаете его цену. И в завершение, честный вопрос. Когда вы в последний раз делали свой аудит подписок? Напишите в комментариях сумму, которую вы у себя нашли. Или напишите, что не делали. Это тоже считается. Посмотрим вместе, у кого что получится. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Если оно вам было полезно, то поставьте лайк, подпишитесь, чтобы не пропустить следующий выпуск. Это помогает каналу расти. Теперь вы знаете чуть больше. Пробуйте.